является представителем Кыргызстана, который нам покажет, что такое бирманский бокс. Умар Канкулов! Возраст бойца 23 года, вес 67 килограммов, рост 170 сантиметров. Он является чемпионом Кыргызстана и Центральной Азии по бирманскому боксу из города Карабалта, Кыргызстана, Умар Канкулов. Его соперником станет спортсмен, который приехал к нам из Магнитогорска и один из первых прислал свою заявку на участие в турнире. Представитель тайского бокса, который обещает показать яркий поединок. Турпал Джабраилов! Возраст Турпала 22 года, его вес 67 килограммов, рост 170 сантиметров. Профессиональный рекорд: 1 бой, 1 победа. Он является победителем первенства России. Турпал Джабраилов. Покажите хороший бой по углам. Да будет битва, это речь! Ну что, друзья, у нас первая пара. Тайский бокс против бирманского. В общем-то, близкие системы. И, казалось бы, да, вот куда жестче, чем тайский бокс на сегодняшний день. Это одно из самых жестких единоборств. Но отличие в том, что в бирманском боксе разрешены удары головой. Да, бирманский бокс — это настоящая жестокость. В прямом ее исполнении хороший хай-кик левой ногой пробивает Турпал. Напомню, что Турпал у нас в черных шортах, а в красных Умар. Лоу. Я думаю, что представителям как бирманского, так и тайского бокса эти правила, в общем-то, достаточно близки. Я имею в виду в ММАшных перчатках большой разницы. Разницу-то они, конечно же, почувствуют. Почувствуют однозначно, но она будет не столь большой, как для боксера, например. Да, который привык исключительно полагаться на защиту, в том числе и защиту с применением перчаток, накладки всевозможные, блоки. Здесь такое не получится, но я имел в виду то, что здесь есть ноги, и можно компенсировать вот дистанцию, входы именно за счет работы ног. И я так понимаю, что у Умара рассечение. И я думаю, это был правый фронт в голову, когда соперник ударил тип, как его называют В тайском боксе, да, совершенно верно, тип. Но это профессиональные бои, поэтому никто здесь ничего останавливать не будет. ну, во всяком случае, без такой серьезной необходимости никто ничего останавливать не будет. И вылетает капа у Турпала. Но и сама площадка вот необычная. Ой, пах попал. Так, в пах, ниже пояса удар. Нет. Рефери отсчитывает. Значит, это нокдаун. удар по корпусу. 8, 9, 10. Аут. Да, неожиданная концовка. Я думаю, мы на повторе сейчас увидим, что произошло. Ну что в нашем первом бою? И обрати внимание, Виталий, хорошо видны следы от попаданий на плечах Турпала. Все. Да, Одержал Турпал Джабраилов! И видно, что соперник сильно понес тот урон, что ему сейчас не очень комфортно, наверное, даже стоять просто. Ну, мы представляем, я думаю, что и наши зрители, все, кто представляет, да. что такое попадание в печень. Как ты видишь дальше свое появление? Вот это первое такое фееричное в Рейдж. Какие у тебя дальше планы нашей организации? Всем добрый вечер, всем салам алейкум. Будем с вами сотрудничать обязательно. Будем драться, показывать себя лучших. Спасибо сопернику, что на коротком давлении вышел на замену. Будем дальше себя показывать, представлять свою школу. Также хотел огромное спасибо сказать Аслану за возможность участия. Моему главному тренеру Ахмеду, который не смог приехать.
вам вот и всей моей команде Прайде, кто за меня болел. Всем огромное спасибо. Спасибо, ты понравился нашей организации. Я обещаю, что у тебя уже в скором времени будет следующий бой. И я хотел также, Умар, вы с самого начала начали прям зарубу. Как тебе этот формат? Вообще, да, ты пропустил, но я думаю, что это для тебя не проблема, да? Ты готов в следующем рейсе уже? Конечно, спасибо большое этой организации, что позвали. Это не первый и последний бой. Иншаллах, скоро победим и приедем. Спасибо, спасибо. Спасибо, тоже хороший бой. Спасибо. Ну что ж, друзья, это был Михаил Герасимов, генеральный директор промоушена Rage, собственно, автор идеи проведения турниров в подобном формате. Сам в прошлом спортсмен, заслуженный мастер спорта, заслуженный тренер России. В общем, у Михаила множество всевозможных регалий. Ну и я думаю, что подобный формат зайдет, что называется, аудитории, будет интересно. Представляю вам второй поединок прилимов в весовой категории до 71 килограмма. Боец, который был первопроходцем боев Rage на голых кулаках, где он, к сожалению, не смог взять победу, но показал жесткость и решительность идти дальше. Представитель тайского бокса из Оренбурга Руфат Ахмедов по прозвищу Черный Лев. Итак, друзья, еще один представитель тайского бокса Руфат Его Ахмедов. возраст 26 лет, вес 71 килограмм, рост 179 сантиметров. Является кандидатом в мастера спорта, финалистом гран-при четверки Top Fight, участник и победитель боев на голых кулаках Top Dog и USF. Его соперник — боец, который с малых лет бьется в ринге и на улице, чувствует кровь соперника и готов ее выпускать каждую минуту. Он голоден до боев, обещал показать настоящий уличный кикбоксинг. Встречайте бойца из северной столицы Александр Красовский. Итак, друзья, выходит боец из Питера, который был представлен как уличный боец. И на самом деле в Питере Ему существует 25 лет, субкультура. вес 71 килограмм, рост 180 сантиметров. Представитель кикбоксинга и тайского бокса из Санкт-Петербурга. Является кандидатом в мастера спорта. Неоднократным победителем и призером всероссийских турниров по боксу, рукопашному бою, кикбоксингу и тайскому боксу. Также является обладателем Кубка Евразии по национальному виду единоборств Учкур. Итак, я продолжу. Существует целая субкультура бойцов, выходцев из профессиональной среды, если можно назвать так, профессиональной среды футбольных болельщиков, футбольных фанатов, которые затем стали и профессиональными бойцами. Хороший удар по корпусу сразу. Попадает сейчас боец из Питера, но Не отсчитывают нокдаун. Это пока не он, Александр Красовский, продолжает. А вот тут уже нокдаун. да, Руфат Ахмедов отправляет своего оппонента Во флеш-нокдаун. Да, быстро восстановился Александр. Ну, Черный Лев прям налетает с такими размахайками. Уже просто Но пытается попадает. физикой забить соперника. 4, 5, 6, 7, 8. Боец готов. Шаг вперед. Вот опять размахайка от Черного Льва. Глухая защита, практически не отвечает Александр. Да, не встречает Александр своего оппонента. И, соответственно, Руфат Ахмедов может делать все, что захочет. 2, 3, 4. Я уже сбился со счета, какой. Какой-то нокдаун. Да, какой-то нокдаун. Боец готов. Шаг вперед. Я думаю, что в профессиональном боксе уже бы остановили бы бой за явным преимуществом.
не работаем. А мы напомним, что клинч здесь запрещен. Чуть-чуть осталось. И я представляю, насколько тяжелые удары, вот по такой амплитуде, размашистые. Учитывая, что и перчатки очень тонкие, легкие. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Но надо отдать должное Александру, он не сдается. И после очередного нокдауна был готов бой продолжить, но спасает гонг. Да, И у нас перерыв. Первый перерыв Да, на первый этом перерыв турнире. на этом турнире. Да, первый бой закончился скоротечно, досрочной победой. Дайте посмотрим, нам показывают повторы. Да, мы видим, Руфат просто сносит своего оппонента. И Александр, я так понимаю, что просто не знает, что ему сейчас делать, как вести бой вот с таким... прущим соперником. Да, Хорошо, сейчас двойкой пробивает черный лев. Но, в принципе, не встречает он никакого сопротивления. и я думаю, что для Александра нужно было бы, вот это было бы решение, во всяком случае, попробовать это, подключить ноги. Не получается у Александра рубиться на руках сейчас с Руфатом. Руфат очень спокойно себя ведет, что понимает, что все у него проходит. Но в первом раунде бесчетное какое-то количество раз отправил своего оппонента Александра Красовского в нокдаун. Да, и сейчас вот видно, что выцеливает просто на один удар оппонента. Я думаю, что это был правый оверхенд. Но от Красовского мы начали видеть хоть какое-то противостояние. Разные скоростя у этих спортсменов. Главное, скорее всего, разный опыт. Черный лев выступал уже на кулаках несколько раз. Проходил, я думаю, более сложные бои. И странно, что ни один, ни другой не бьют лоу-кики, хотя дистанция позволяет, правила позволяют. И вот мы видим в действии, но это не ринг, это рейдж, новую площадку. На нее невозможно опираться так. Попал как фронтом. Да, попал. На нее невозможно опираться так, как это происходит в привычном ринге, где можно отойти канатом и опираться спиной на эти канаты. Да, может быть, это не очень выигрышная стратегия, но тем не менее это делать можно. Здесь площадка, мы видим ее борта под наклоном. Но при этом я пробовал вот сам даже двигаться в таких похожих площадках, когда бойцы дерутся в сетке, намного сложнее, потому что ты не можешь отдыхать во время того, как прижимаешься к ней. А здесь все-таки можно облокотиться на нее, и на спину нет такой Победу нагрузки. ярким нокаутом! Так, у нас очередная досрочная победа. Все-таки Руфат, черный лев, поставил точку в этом бою. Победу ярким нокаутом во втором раунде одержал Руфат Ахмедов! Руфат, скажи мне, вот ты вышел уже настолько заряжен, да, я это видел. Я помню твой бой досадный, да, с Валентином Рыбалкой на голых кулаках Рейдж. Скажи сейчас, что ты планируешь в нашей организации дальше? Добрый вечер, Москва. Всех приветствую. Ассаламу алейкум. Начинать с организации. Сейчас, здесь много слов. Отличная организация. Я и так планирую дальше раз здесь. И еще хочу поблагодарить друзьям, моим секундантам. Всем спасибо большое. Такую поддержку.
Сегодня я не должен был проиграть, потому что я обещал, что если я сегодня проиграю, я брошу этот спорт. Все. Я насколько готов был, заряжен был. Я должен был этот бой выиграть. Спасибо вам за это возможность. Молодец, Урфан, да, я действительно видел, и я поздравляю тебя с этой победой, да, тебя ждут наши организации еще дальше бои. Спасибо. Александр, хочу задать тебе вопросы. Скажи, вот что пошло не так с самого начала? Возможно, ты новый формат, ММА-перчатки, да? Расскажи. Ну, формат, конечно, новый для меня, непривычный. Соперник тоже, не из легких, вот. Так-то первый опыт в таком формате, вот. Ну, первым блинком, как говорится, я готов дальше реабилитироваться, дальше больше пахать, еще больше. Все, так, всем спасибо. Извините, конечно, что так получилось. Вот, спасибо всем, кто меня поддерживал, моим тренерам, Смирнову Артуру Георгиевичу и Петрову Игорю Петровичу. Все. Спасибо за бой. Ну а мы двигаемся дальше, друзья. Впереди нас ждет третий бой. И ждем официального объявления следующей пары. Ну а пока смотрим повторы. Руфат, конечно же, просто сносил своего оппонента, сметал. Да, это показывает, насколько физическая сила важна в боях. Техника техникой, но здесь она тоже разная совершенно. Но Руфат бил вот именно все удары акцентированно. Поэтому соперник, иногда просто перекрывшийся, ждал, потому что понимал, что если сейчас пропустит, это может быть последний удар. Здесь очень жесткий нокдаун. Да, нокдаун очень жесткий, но здесь надо сказать, что и Александр, в общем-то, ничего не делал. Да, он просто стоял и принимал удары на себя. А у нас следующий, третий бой. Поединок весовой категории до 60 килограммов. Еще один представитель бирманского бокса, не видящий никаких преград в своих глазах. Готовый забрать у соперника все, что он захочет. Из Кыргызстана Азамат Алкажоев! Ему 29 лет, вес 60 килограммов, рост 172 сантиметра. Профессиональный рекорд 5 побед и 2 поражения. Чемпион Евразии по бирманскому боксу. Серебряный призер чемпионата мира по бирманскому боксу. Его соперник. Он сдержан. Он терпелив в своих планах на жертву. Он хищник, который вышел на свою охоту. Ахмед Муцольгов! Ему 27 лет, вес 60 килограммов, рост 174 сантиметра. Профессиональный рекорд 8 боев, 5 побед, 2 поражения и 1 ничья. Является мастером спорта, призером чемпионата России и обладателем Кубка мира. Ну что, смотрим, третий бой у нас. Крепкие ребята на наших экранах. И пока что все бои заканчиваются досрочно. Так, что у нас здесь? Подскользнулся Муцольгов, Ахмед. Напомню, что он в темных шортах, а Азамат Алкажоев в синих. Фронт. Муцольгов видно, что хочет зарядиться на удар, пробует упирать оппонента. Все-таки вот такие облегченные перчатки, они, конечно же, добавляют зрелищности, но с другой стороны, иногда спортсмены
вынуждены, ну не то чтобы вынуждены, но не форсируют события, не лезут вперед. Вот так, красивый удар. Да, и зачастую потому, что им просто непривычно это еще. То есть, когда проводят уже несколько боев. И Ну, непривычно. хорошо, сейчас левым попал, думаю, там нокдаун, Нокдаун, точно. да, там нокдаун. И непривычно, есть риск пропустить удар, который может остановить бой вообще, в принципе. Я думаю, что вот будь сейчас у парней обычные перчатки, не было бы нокдауна. Ну да. Ну и при этом, ой, вот еще один. Но и при этом стоит отметить, что это не самая маленькая версия перчаток ММАшных, они достаточно такие надутые, то есть здесь еще есть какая-то прослойка. Что зачастую смотришь промоушены, где дерутся ММА перчатки, то есть это просто название ММА перчатки, а так небольшая тряпочка на руках. А вот тут вот лоу-киком уже в ногу попадает соперник Муцольгова. И у нас перерыв. Зачастую, когда бойцы из бокса переходят на кулаки или в ММА перчатки, они начинают сильно бить, как привыкли в боксе, и тем самым травмируют руку, потому что здесь прослойка как минимум меньше. И руки травмируют, и опять же наносят травмы своим оппонентам. А спорт дело такое, травмы могут очень сильно помешать развитию карьеры. Однозначно, особенно в таких вот боевых видах спорта, где помимо того, что испытываешь физическую боль, тебя еще и бьют. Физическую боль имеют тренировку. Заваливается часто Муцольгов. И все, у него получается. Попадает, и я думаю, что это нокаут. Да. Все-таки дождался Муцольгов вот этого момента, подловил и замечательно. Но встает его Встает, оппонент, да. и это не нокаут. Жесткое было падение. Жесткое попадание было. Как будто замертво упал оппонент, но нет. Боец из Киргизии Азамат Алгажоев продолжает идти вперед, и для него это как будто просто флеш-нокдаун небольшой. А вот по моим ощущениям, Азамат отключился на короткое время, но очень быстро восстановился. Так, борьбы у нас нет. 100%. Бывает такое, Да, что человек отключается, фактически находится в нокауте, но находится в полете. Потом, после касания земли, он приходит в себя. Бойцу из Киргизстана нужно начинать самому атаковать. Удар-то он держит, а вот как у него самого с атаками, мы пока не понимаем. Муцольгов опять пытается зарядить этот свой жесткий правый оверхенд. Так, и нужно время для того, чтобы боец из Кыргызстана восстановился и смог бы продолжить бой. И здесь было опасно, мог... Так. Нет, здесь ничего не было, но в предыдущем эпизоде Азамат мог... да, прошу прощения, Азамат вполне мог и попасть. Хай-кик мог бы принести успех. И у нас нокдаун. Только уже в другую сторону. Да, теперь уже Ахмед Муцольгов оказывается в нокдауне, но и я думаю, что Ахмед готов реваншироваться и сейчас только будет взвинчивать обороты. И у нас второй раунд. И обрати внимание, что сейчас произошло. Это бэк-элбоу был. Да, удар локтем с разворота, локтей у нас нет, но бэкграунд, бойцовский бэкграунд дает о себе знать. Просто на автомате сейчас выбросил эту комбинацию, которая хорошо известна всем любителям тайского бокса, да и бирманского тоже. Да еще можно добавить то, что зачастую бойцы используют эту хитрость, когда близко подходят к оппоненту, якобы показывают, что это будет бэкфист, а пробивают именно локтем. А вот здесь этот мы отличный видим, правый да, прямой. Не правый прямой, а оверхенд. отдал как будто ногу Муцольгов, пропустил лоу-кик, а контратаковал рукой. А вот сам уже он пропускает. И вот Хорошо, вот локоть, да. локоть. А там как раз он руки не держал, а пытался вот финтом таким показать, что все контролирует. Третий раунд! Поддержим бойцов! Я думаю, сейчас Муцольгов заведется. Боец из Киргизии идет вперед, не
страшны ему никакие преграды, пропущенные удары, урон. Он просто сам продолжает завелся, идти. сам завелся, От этих сам... нокдаунов, по-моему. Возможно, это будет первый бой, который дойдет до конца. Но формат такой, что у нас пока что ни один бой не проходит без нокдауна. Да. И обрати внимание, как использует Ахмед вот этот скошенный борт. Он присел, оттолкнулся от него и ушел от ударов. Быстро адаптировался. Да, и боец из Киргизии продолжает напирать. Азамат до сих пор попирает и идет вперед. И уже много сил потратил Муцольгов на первые несколько раундов. Сейчас видно, что Бензабак выносливость у него заканчивается потихоньку. Формат такой, что здесь не получается долго ходить, выкруживать, проводить разведку. Площадка маленькая, бойцы постоянно находятся в непосредственной близости, в области поражения. Да и практически всегда на ударной дистанции. Всегда на ударной дистанции, да и времени всего лишь 2 минуты отведено на раунд. Мы об этом, по-моему, не говорили. Формат наших поединков сегодняшних 3 раунда по 2 минуты, соответственно, все должно быть очень и очень быстро. Времени на раздумье, на долгие раскачивания просто нет. Ой, хорошо. Супермен панч. На самом деле был нокдаун. И вот Муцольгов сам разозлился, идет вперед своей правой. Да, турнир начинает набирать обороты вот за счет таких боев. Заканчивается первый бой, который дошел до конца. Все-таки выжили оба бойца, выжили в том смысле, что достояли, дотерпели. Вы как здесь вообще еще, а? Вы не заснули? Это Рейдж, вы здесь! С разногласием судей, с небольшим преимуществом победу одерживает Ахмед Муцольгов! Пару слов буквально. Начал очень хорошо, что случилось в третьем раунде, да, потому что это действительно спорный бой такой, да, с небольшим разногласием судьи отдали. Скажи, что произошло в третьем раунде? Приветствую всех, кто пришел поболеть нас. Хочу сказать, что в первом раунде я, скорее всего, сломал палец. Уже как-то не смог подойти ко второму. Устал. Не хочу оправдываться, я устал просто. Дайте мне время на подготовку. И я устрою такой же, как делал в первом раунде, каждый раунд. Я буду так делать в каждом раунде. И равнять каждого, кто зайдет сюда против меня. Спасибо, спасибо, Ахмед, спасибо. Хотел бы поблагодарить всех, кто меня поддержал в этом случае. Своего тренера Евлоева Ислама, тренера Ахмат клуба Аслан Беслан, Абубакар, Баркала всем. Всем чеченскому и ингушскому народу огромный салам, война, сила. Спасибо, Ахмед Муцольгов. Азамат, я честно скажу, что я сомневался, кто из вас победит, но с судьями не спорим в нашей организации, да. И первый раунд, конечно, было много нокдаунов, но третий раунд ты показал себя в полной красе, да. Почему ты не смог это сделать с первого раунда? Да я не успел разогреться, я только кайфовать, и вы тормозите меня. Мне человек старал, я вам показал. Значит, тебе надо просто при тем, как ты выходишь в арену, надо просто проводить пару раундов, чтобы разогреваться и уходить уже сюда готовым, правильно? Да, я готов, 2 боя подряд. Я тебя понял. Мы поняли, организация это поняла, поэтому мы тебя ждем буквально в следующем турнире. Спасибо.
Вы слышали, друзья, Азамат сказал, что готов провести 2 и 3 боя подряд. Ну и мы помним с вами легендарные времена японского K1, когда бойцы за вечер проводили по 3 боя.